Всем привет! Вы на канале Крутящий Момент. Многие в курсе, что я продал свою Бэху 340-ю на полном приводе, очень быструю и доработанную. И ко мне в голову пришла шикарная идея – купить авто для зарубы с Сергеем Миллениумом. Напомню, у него 335-я BMW на заднем приводе 400 сил плюс. Давайте посмотрим, какую машину я присмотрел. Внимание на экран. Это Бэха, привод задний, передний легкий удар. Машина была дефектована страховой компанией в США. Из тюнинга вижу выхлоп и впуск. Также стоят хорошие диски. Пробег средний, 44 тысячи миль. По Карфаксу у нее 2 хозяина и одно ДТП, то что на фото. Машина очень стильно смотрится, с минуты на минуту будет на торгах. Попробую ее выиграть. $10-100, ребята. Да, машина моя. Ранее я не владел таким мощным автомобилем на заднем приводе. Осталось дождаться авто, сделать ремонт и зарубиться с Сергеем и его Бэхой. С минуты на минуту должны привезти 340-ю BMW. Сейчас будем встречать. Птичка, скажем так, в гнездышке. Вот она, жгучая брюнетка. Встречайте. Блин, ну реально ракета. Запаркую ее в гараже, пересмотрю, соберу все запчасти, а потом попробую сделать ремонт своими силами. То есть подрихтовать, разобрать, собрать, ну и покрасить. Готовим тачку к разгрузке. Надеюсь, она заведется, но если не заведется, мы тоже ее разгрузим. Кстати, ребята узнали бывшего хозяина этого автомобиля. У него был такой инстаграм. Love, по нижних побела F30. Его зовут Лавриенс. Я попробую поискать его на Фейсбуке и спешу с ним. Очень интересно, что он напичкал в эту тройку. Короче, Гринго выкрутили ниппеля с задних колес. Слава богу, у меня с собой есть такой комплект всегда. Сейчас мы закрутим, накачаем колеса. Это же у них нет вариантов спустить колесо, они просто их вырывают, как-то вырывают так вот прям ниппеля. Радует то, что багажник закрыт. Но очень интересно проверить, ничего ли не украли. Обычно ничего не воруют. Да, вот полный вагон запчастей у меня здесь. Можно найти что угодно. Короче, будет проще с ремонтом. Вижу фары разбитые, задний габарит, которого нет, крышка мотора, пакет радиаторов, крылья. Короче, здесь все. В буквальном смысле слова. Что по салону у нас? Салон очень опрятный. Все целенькое. М-руль. Сломанная гитара. Но ничего страшного, купим новую, так бывает в жизни. Тут что-то кто-то побывал. И держатель для телефона, который действительно мне не нужен. Что сказать, тачка пушка. Сгружаю, осматриваю и приступаю к ремонту. Пока мы качаем колесо, я обнаружил, что на данной машине стоят модные пружины красные. Видите, да, H&R это крутая фирма. H&R, я не знаю, как это точно произносится. Потому что как бы тюнингом по пружинам я еще до этого не занимался никогда. Вот бомбовый салон здесь. Единственное именно, что тут не широкая приборка и узкий монитор. Я думаю, этот вариант поправим. Можно поставить Android и купить приборку. Это стоит вменяемых денег. Самая фишка в том, что здесь М-руль. М-руля в моей 340-й не было. Смотрится он реально круто. На ощупь крутой, кожа Анапа. Сейчас попробуем прикурить и сгрузить. Так она завелась. Это реально хорошо. Горят, как обычно, лампочки, подушки, ремень, чек, давление колес. Ну вот так вот. Главное, что она завелась. Киряган, брат, как тебе тачка? Огонь. Как Надо думаешь, смотреть, как едет. попрет? У тебя все попрет. Ребята, уже руки чешутся приступить к ремонту данной пули. Короче, мой юный друг Киря спалил, что я наступил в говно. Это реально говно. Слушай, а когда ты наступаешь в говно, это к деньгам? Посмотрим. Ну, по-моему, вот как я помню, всю жизнь наступал в говно, это было к деньгам. Вот, реально говно.
установил радиатор, клыки, усилитель. В принципе, все готово к тому, чтобы завести. Залил охлаждающую жидкость в систему интеркулера и водяную систему охлаждения мотора. Давайте попробуем завести. В принципе, первый старт, аккумулятор я зарядил, должно быть все хорошо. О. Да, нормально. Завелась. Это очень радует. Послушайте, какой звук. Жесть. О, жесть. Звук, конечно, тут просто отпад. Ох, и продуктивный день выдался сегодня. Блин, я очень доволен результатом. Машину собрал по максимуму. Теперь она run and drive. Все готово, осталось пару мелочей. Сейчас я погружу свой автомобиль на эвакуатор. Далее машина поедет на сервис, который называется Motorwelt. Это шикарный сервис с широким спектром услуг и с отличными ценами. А самое главное, на этом сервисе механики не косячат. Ребята подтянут по мелочам, посмотрят ходовую, развал, обслужат машину, затем я поеду в ГАИ. Набрал приемщик с Motorwelt, сказал, что все поставленные задачи они сделают. Единственный открытый вопрос по коммутационному блоку по 340 BMW. У меня сломана правая гитара, которая отвечает за стеклоомыватель. К большому счастью, нашелся такой блок у моего хорошего знакомого, но в его случае поломана левая гитара. Сейчас я возьму свой нерабочий блок, поеду к Алексею, и мы попробуем сделать из двух нерабочих блоков один рабочий. И я надеюсь, что все срастется. Так, я приехал на Motorwelt. Сейчас как раз будут заниматься моей черной молнией. Сделают ребята замену масла и посмотрят ходовую часть. В мотор я лью, конечно же, масло фирмы Rockoil 5B30, синтетика спорт. Взял 6 литров, фильтр масляный оригинальный. Ребята, такой вот самовар. Видимо, негры варили в Америке, либо, не знаю, латины. Мексиканцы, думаешь, да? Да, ничего, такая, ребят, трасса. Скажем так, не детская трасса, ни хрена. Полный прямоток, резонаторов нету. Ката нету, стоит даунпайп. Короче, эта тачка будет звучать очень жестко. Так, по ходовой вроде все огонь, как говорят ребята. Короче, была не закручена рулевая тяга.
Наконечник, да. О, да, наконечник рулевой был не закручен. Ну, так бывает. Не знаю, может, кто-то хотел его украсть там в порту. Вообще обычно воруют каты. Чтобы воровали наконечники, я такого не слышал. Вроде все живчиком. Пробег у машины небольшой, думаю, что все будет просто ракета. Наконец-то все готово. Я потянул все нюансы и все косяки по данному автомобилю. Давайте еще раз пройдемся по спекам по этой машине. Впуск Burger Motorsport, полный выхлоп. Также бывший хозяин поигрался с подвеской данного автомобиля. Ранее я уже выезжал на этом черном звере. Машина таки мощная и очень лютая. Но, видимо, бывший хозяин не успел ее настроить и разбил. Сейчас мы займемся настройкой данного автомобиля. Я сделал свой выбор за софтом компании MHD Tuning. Эта компания является мировым лидером в настройке машин марки BMW. На прошлом автомобиле я пользовался точно таким же софтом. Супер лицензия стоит всего лишь 449 евро. Включает в себя Stage 1, Stage 2, Stage 2 Plus под разные виды топлива. Также дает возможность делать самодиагностику автомобиля, смотреть параметры работы двигателя и не только. Для работы с MHD не понадобится адаптер, программа на телефон, но, естественно, супер лицензия. Меню очень простое, разобраться несложно. Для полного Stage 2 на моем автомобиле необходимо настроить коробку передач. В этом мне поможет приложение XHP Flash Tool. Данное приложение является ведущим в мире решением для раскрытия потенциала коробок передач машин марки BMW с 2003 по 2018 годы выпуска. Меню приложения очень простое, необходимо просто купить лицензии, соединить адаптер с вашим автомобилем, скачать приложение на телефон, подсоединить и установить. А с помощью приложения XHP Flash Tool вы получите не только очень быстрые переключения по передачам, очень много разных настроек, все перечислять я не буду. Обычно я делаю более агрессивные переключения в драйве и в спорте, также использую режим Drag Mode. А самое главное, я всегда снимаю ограничения на первой и третьей передаче. Все готово, сейчас прокатимся. Ну что, испробуем, на что способна эта тачка на Stage 2. Ой-ой-ой. Да, ребята, очень лихая. Просто пушка, гонка, петарда. Я, честно говоря, пока что боюсь отключать электронику, мало ли что. Плюс сегодня в Одессе у нас погода, честно говоря, не огонь, капает легкий дождь. Блин, ну реально хочу сказать от себя. Ранее я катал на 340 BMW на полном приводе. Ну, блин, с задним приводом не сравнится. Реально, задний привод очень фановый. И я действительно понимаю ребят, которые берут такие тачки на заднем, делают Stage 3, ставят блокировки и валят как в Звездных войнах, блин. Ребят, наконец-то я приехал на 6-й. В Одессе отличная погода. Из плохих новостей это то, что все-таки я не смогу рубануть с Серегой Миллениумом его BMW F30 335 на заднем приводе. К сожалению, нас разлучила война. Мы банально находимся в разных городах. Познакомьтесь, это Алексей. Всем привет. Я вынужден был продать это авто, так как покупал ее для зарубы с Серегой. Но расстраиваться не стоит. Сейчас мы подберем пару крутых соперников и зарубимся. Не переключайтесь, мы начинаем. Здорово, что за тачка? Камара 2SS Сколько сил? 490. Какой объем? 6,2. Давай.
Хорошо, поехала бомба моя бывшая. Видите, что реализация 0, там 100 лучше у бомбы, но комарь держится, не сдается. Я думаю, что целесообразно будет заехать ходорем. Алексей, с первой победой тебя, ты красава. Да, что спасибо. Я вижу, что я продал машину в надежные руки. Леш, скажи, на какой карте ты сегодня? Stage 1, сода бензин. На первом ты сегодня, да, катаешь? Да. Ага. Как к тачке привык, освоил ее? Да, уже мало сил. Мало? Да, уже хочется помощнее. Мгм. Помощнее, но некогда реализовывать. Скажи, Она просто не тестил? цепляется. Тестил драгмод? Нет. Я вообще ее брал, чтобы боком наваливать, но я так и ни разу и не навалил. Мгм. Ну, будешь приезжать на драг. На старте забуксовал очень сильно. Не зацепился вообще. Давай ходорем. Да, едем. Да, ребята, молодежь берет тачки, чтобы валить крепко боком. Но в реале получается, что боком валить дорого и опасно, приходится катать по прямой. Раунд 2 с комарем-ходорем. Поедем ходорем с 40 на третий макс окна. Раз, два, три. Просто нет шансов. Слушай, брат, ну тачка крутая, но слегка Проебал. подслил, да? Да, ну у меня передача Длинная. понизилась. А, понизилась? Да, и я как раз на старте, у меня затупень был. Ладно, ты красава, давай 5. Большой объем рулил раньше, когда-то в 90-х, 80-х. А с начала 2000-х начали на рынке продвигаться очень сильно турботачки. Видите, что при относительно небольшом объеме у машины очень хороший момент и много лошадиных сил. Это большой плюс для гонок. Уже не нужны моторы 5 литров, 6 литров, 7 литров, 8 литров. С 3 литров турбо выжимает без проблем 1000. Ну, можно больше сил, смотря у кого какой кошелек. Что за боевой мустанг такой? Крещенный огнем и мечом? Ага, Биточек из США? да, техасский рейнджер, блин. Что по силам? Не знаю, выхлоп исток 500 есть? нету, думаю Сколько? меньше. Ну, больше 430 точно, насколько надо проверить. Так, ребята. Леша, давай, напрягись. Давай. Ох, как он орет. 6. Ребята, 5 литров мустанг. 5. Мазафака на каком-то крутом выхлопе. Что-то там Даня не договаривает, потому что реально тачка у него прет хорошо. Маша, я что-то попроебывался, я Даня, а что она так орет? Ей что, хуёво? ей, походу, очень не пойму, как на ней ехать, понял? Ты видел, как меня болтало? Брат, ну это не Камри 3.5, но Бэха делает вещи. Давай второй раз, поехали. Короче, мы ехали, потом я смотрю назад. Как тебе? Да, вообще отлично. Бэха сила? Конечно. Короче, вот такая история. Я не ожидал такого исхода, что мы будем ехать тачки втроем. Но есть такой вариант, что сейчас я голову поверну и будем ехать вчетвером. Леша, соберись. Давай. Я слегка задремал на старте. Блин, но пилит он довольно неплохо.
Саня, что ты думаешь, что сейчас будет? Да, Мустанг сдался при хорошей реакции на старте. Бэха впереди. Слушай, а с фиником справишься? Ну, полноприводным не знаю. С задним приводом можно постараться. Так, переходим к следующему сопернику. Это будет наглый, дерзкий и очень быстрый Infiniti. Кстати, очень многие в курсе, что эти тачки я недолюбливаю. Леша, а ты как вообще к финикам относишься? Я к японцам аналогично. Не любишь Японию? Только немцы. И только BMW. Ну, наш пацан. Я продал тачку в правильные руки. Здорово, мужики, за кого болеете? За Бэху или за Финик? За Финик. Финик? Да. Сань, здорово. Привет. Прикатила моя бывшая Бэха. Брал ее для зарубы с Миллениумом, но, к сожалению, с ним не смог заехать. Ты как яркий представитель японской диаспоры. Потянешь Мазу за Миллениума? Да, попробуем. Достойно заехать. На какие силы будешь ехать? 435. Только просьба, можешь поехать на заднем приводе? Да, без проблем. Очень часто в чате Infiniti, в чате BMW ребята спорят, меряются яйцами, кто же круче, BHF 340 или вот такой вот Финик. Ребят, эти споры идут очень долго, очень много заездов, много информации, кто сколько едет по драге. Но, скажу честно, ехать по драге это одно, а реально такая стритовая гонка это совершенно другое. Потому что по драге люди выставляют свои лучшие цифры, а когда ты в реале приезжаешь на такой вот стрит, как проходит у нас в Одессе на 6-м, тут совершенно все по-другому. Очень важна реакция, важен зацеп, да все важно. Боря, ты за кого болеешь? Ну честно, я вообще типа BMW. Понял. Но брат вчера продал Финика, я по нему скучаю, поэтому... Ой-ой-ой-ой-ой, Финик догоняет Бэху. Честно сказать, ну шо я в BMW? Но Финик его взъебал. Ха-ха, вот такой вот исход. Финик таки навел стройку. Гонка была очень яркой. Единственное, я повторюсь, я реально жалею, что нам не получилось зарубиться с Серегой и его BMW 335 на заднем приводе. Такие я когда-то покупал эту машину именно для этой зарубы. С вас, как всегда, лайки, подписки, бейте в колокольчик. Всем пока!